Всем привет, ребят, с вами я, Артем Смоличка ТВ. Сейчас я нахожусь в городе Тулун, Иркутская область. Сейчас я нахожусь в переулке железнодорожников. И сейчас вам покажу, что тут произошло. Вон, там ограждено все красной ленточкой, а там крышу сдуло. Сейчас мы пройдем потуда, посмотрим, что там произошло. Начнем с предыстории. Ребята, у нас несколько дней назад, получается, по всей Иркутской области был сильный ветер. В Иркутске, получается, минус вроде бы 47 населенных пунктов. И наш попал в эту цифру. Ветер был неимоверно большой. Минус крыша. Там вон какие-то гопники сидят. Но мне это не помешает снять эту штуку. Конечно, жопа произошла тут полная. Тут все огородили, потому что мало ли что произойдет. Давайте я сейчас просмотрю это, через один корпус. Ребята, вот тут их 3 дома, там полицейский участок. Тут у нас 3 дома, 1 пострадал. Сейчас я пойду через этот корпус и покажу вам, что тут произошло. Я боюсь туда идти, потому что мало ли, там охрана стоит и все остальное. Еще нога болит. Тяжело ходить. Бутылка. Балтика 3. Дичь полная. Вон там Петрович и машина. Давайте я сейчас вам все покажу. И все будет хорошо. Надеюсь. Начнем с Петровича. Вот он, Петрович. Да. Ребята, вот что произошло. Я боюсь больше что снимать. Ребята, то здание будут сносить. Почему? Спросите вы. Крыша упала, получается, от этого дома. Вот от того. Упала крыша. Так сказать. И крыша упала с этого дома. И, получается, задела то здание. То здание вроде бы в смятку превратилось. И все. Сейчас я пойду потуда, там, потому что охраны никакой нету, там просто заграждено. Блин, конечно, вот на голову такое упасть, наверное, это будет вообще просто в смятку человека превратит. Сейчас давайте на корточках подойду. Вот, ребята, все, что произошло. Сейчас я пройду. Вот такой вот у нас капец, ребята. В студии, конечно, хоть что может произойти. Ребята, вот вы, наверное, кто живет в Сибири, напишите в комментариях, кстати, кто живет в Сибири, Восточной или Западной Сибири. Напишите мне в комментариях, кто живет там. Ребята, я думаю, что некоторые подписчики, которые живут в Западной или Восточной Сибири, как я, получается, нашествие волков в тех регионах. У нас сейчас идет нашествие волков. Правда, не в наших кварталах. Получается, на Заусаево, там в той стороне, получается, было нашествие волков. На каком-то мосту вроде бы либо реки, либо, так сказать, дороги. Было 60 овец. И всех просто загрызли, ребята, вот эти волки. С наводнения пришли, конечно, собак много, стая где-то вот тут бегает на наших кварталах. О, блин, не могу сильно подниматься по ступенькам, просто ноги болят. И на таких, так сказать, штуках у меня немножко тяжело дышится. Наш родной региончик. Так, нашу братву не видно, к сожалению, отсюда. Это по моей точке зрения. Так вот, у нас, получается, в том районе, тот район там, СХТ, а я живу в центральных мастерских. Я сейчас нахожусь в городе. Почему в городе, спросите вы? Потому что тут, видно квартиры, конечно, такие вот кирпичные. И чё? Там село, допустим, деревня какая-то. И чё? Ребята, смотрите, это, получается, главная улица вроде бы нашего города.
Ну, конечно, я город как 5 пальцев знаю, я коренной житель здесь. Получается, это главная улица. Если перейти ее, то все, ты уже в городе. Я сейчас нахожусь в городе, потому что я перешел, так сказать, границу между селом и городом. Просто, ребята, там просто все в смяточку. Говорят, что типа пострадало 7 машин. И все вроде бы. Больше людей не задело. Никто не пострадал, кроме 7 машин. Это, конечно, никому даже врагу не пожелаешь, конечно. Я понимаю. Напишите в комментариях, у кого были такие случаи. Пишите хэштег «Опасность», если у вас было в городе что-то правдоподобное. Я, наверное, буду заканчивать, так сказать, этот репортаж. Всем удачи, всем пока.